Здравствуйте. Здравствуйте. Вы Не стесняйся признать, что проигрываешь, мой друг. Прими это мужественно. Если вдруг ты не понял, сообщаю. Мой конь угрожает твоему ферзю. Когда играют в шахматы, столько не болтают. Да. Все собрались, эфенди? Ждут только вас. Сейчас, Нурхаид ханым. Идем. Хорошо. Не думай, что я сдался. Продолжим, где остановились. Идем. Да. Не стоит засиживаться. Я тоже так думаю. А, Керембе идет к нам. Когда придут наши матери? Чуть позже. С Новым годом. Веселых праздников. И вам хорошо отметить. Какие воспитанные ребята. Ничуть не уступают своим отцам. Молодцы, молодцы, ребята. С Новым годом. С Новым годом. С Новым годом! Еще один год позади. Нас ждут новые свершения, Елчинга. С Новым годом! Счастья! С Новым годом! И тебе! Поздравляю! И вас с праздником. Ты хорошо танцуешь, Айша. А ну, взгляни-ка на нашего старика Елчина. Как вальсирует. Этот человек старой закалки. Он не испорчен современными танцами. Шахрезад, похоже, не придет. Она же сказала, что едет в Анкару. Она не поедет. Ее тетя уехала в Эскишехир на праздник. Вот как? Угу. Значит, она осталась. Так она придет? С Новым годом, Бену ханым. С Новым годом и вас. Добро пожаловать. С Новым годом. Добрый вечер. И вас также. Благодарю. Ой, так здорово танцевали, Елчин. Спасибо. Вы случайно не участвовали в молодости в танцевальных конкурсах? И даже выигрывал. Как замечательно. Да прибудет Мухсинбей в раю, ему танцы не нравились. Папа любил турецкую музыку, Елчин. Да, у него был прекрасный голос. Иногда на встрече с друзьями он пел, а все слушали. Можно было подумать, что он профессиональный певец. Верно. Он пел раз в 40 лет, по настроению. А вот Эйюбей очень красиво вальсировал. Эйюбею нравилось танцевать? Очень. Похоже, Бурак пошел отца. Он любит танцевать. А сами вы танцуете? Я мало. Кстати, Бурак собирается прийти на вечеринку, Кирилл? С ним невозможно договориться. Мне сказал, что придет, а матери заявил, что поедет в Йоханнесбург. Я так и не понял. Добро пожаловать. Добрый вечер. Здравствуйте. Здравствуйте. Добро пожаловать. С Новым годом. Благодарю. Приятного вечера. И вам тоже. С Новым годом. С Новым годом. Мы и не надеялись. А я пришла. Добрый вечер. Добрый вечер. С Новым годом.
И вас. Добро пожаловать. Спасибо. С Новым годом. Вас тоже.